Желаю вам счастливо провести этот день. И если хотите знать о человеке все, подписывайтесь на канал. С вами Словарь жестов. Психоанатомический словарь нужен для расшифровки дальнейших жестов. Плечи. Чувство ответственности. Правое плечо ассоциируется с чувством отцовской или мужской ответственности, левое – материнской или женской. Правое плечо – одно из символических местонахождений честолюбия. Амбициозность – мужское качество, помимо прочих, позаимствованное большинством современных женщин, которые относятся к числу деятельных людей. Это все те, кто носит сумку на правом плече. Что же касается левого плеча, оно служит воплощением эмоциональности или способности испытывать привязанность, а также указывает на женщин, замыкающихся внутри своего кокона. Обратите внимание, на каком плече вы носите сумку. И поставьте лайк, если больше узнали про плечи. Завтра расскажу про подбородок и что он символизирует. Всех благ, дорогой зритель, узнаем о человеке все.